Я Вика, и недавно мы с парнем сходили в контактное кафе с капибарами. Нам выдали стаканчики с кормом, и мы увидели два невероятных существа. Улыбка не сходила с лица на протяжении всего времени. Их было двое, маленького звали Лунтик, а взрослого Фунтик. Капибары – существа меркантильные, и пока у тебя в руках есть корм, они готовы на нежности, а как только твой стаканчик опустеет, они говорят «до свидания». Также за еду Фунтик умеет давать правую лапу. Вот это нас очень сильно удивило. Мы остались очень довольны таким знакомством. Это было незабываемо.